Всем доброго времени суток. Когда мы начинали отдыхать в отелях Пегаса планет в турецком Инджикуме в регионе Алания, мы обнаружили там небольшой мини-рынок, куда ходят гости из местных отелей. Этот мини-рынок находится напротив отеля Пегаса Ресорт. Надо перейти по светофору трассу d 400 Мини-рынок в Инджикуме небольшой, но минимум вещей и товаров, которые традиционно интересны туристам, здесь есть. Туристов немного, во всяком случае за 5 лет отдыха большой толпы покупателей я ни разу не видел. Зато удобно подойти к каждому магазину, и никто не будет мешать спокойно рассмотреть тот товар, который показался интересным. Спокойно узнать цену, хотя на многих товарах цена уже указана большими цифрами. Но поскольку вы в Турции, надо всегда еще раз уточнить цену и обязательно поторговаться. В разные годы на этом мини-рынке я интересовался стоимостью товара, делая вид, что не увидел, в какой именно валюте указана цена. И спрашивал, эта футболка стоит 10 турецких лир. Все верно. Хотя на самом деле цена была указана в евро. После такого вопроса продавцы моментально впадали в ступор, выражая бурное возмущение моим вопросом. Когда они опять обретали дар речи, они с негодованием мне доказывали, что таких цен нигде в Турции нет и вообще кто мне соизволил сказать подобную глупость. Я всегда их терпеливо выслушивал, а потом им говорил, но ну не увидел название валюты, с кем не бывает, и потом начинал улыбаться. После этого продавцы начинали понимать, что над ними банально подшутили, и сами начинали громко смеяться и веселиться. Так я делал все предыдущие годы, когда посещал этот мини-рынок, поэтому продавцы меня запомнили и уже на мои шутки реагировали улыбкой. В этом году, видимо, придется пройтись на рынок в соседний Авсалар. Там меня пока еще не знают. Также я вновь, как и каждый год, зашел в магазин нашего друга госпожи Гюль. Мы каждый год заходим к ней в магазин, обмениваемся сувенирами, разговариваем за чашечкой турецкого кофе или чая. Про магазин госпожи Гюль я уже делал отдельное видео, ссылка будет в описании, когда очень давно один продавец в турецком магазине мне сказал, даже если не будешь ничего покупать, просто заходи в гости. Попьем чая или кофе, поговорим. И я на протяжении многих лет убеждаюсь, насколько он был прав. Мой совет туристам. Если вы никуда не торопитесь, всегда старайтесь пообщаться с продавцами в турецком магазине. Им приятно, и вы много интересного для себя узнаете. И, возможно, обретете новых друзей. Мы, благодаря госпоже Гюль, узнали много интересных вещей и стали лучше понимать жизнь турецких людей. Людей. В процессе съемки видео на мини-рынке вдруг неожиданно встретил двух сотрудников ресторана отеля Pegasus Royal. Это были наши друзья господин Ата и господин Махмуд. Ну и пользуясь возможностью, я, конечно же, уговорил их сняться в видеообзоре про мини-рынок. Но господа Ата и Махмуд получили возможность передать привет всем туристам мини-рынка в Инджикуме и гостям отелей Пегасос. В конце мини-рынка в Инджикуме находится кафе Уисы. Как оказалось, оно достаточно известно, про него есть отзывы на сайте TripAdvisor. Именно там я про него и узнал. Одной из особенностей этого кафе является вечерней спортивной трансляции онлайн. Туристам нравится посидеть за столиками и посмотреть интересный матч, а также при этом заказать какие-либо напитки или закуски. К сожалению, времени на съемку кафе у у меня было мало, но в этом году планирую снять отдельное видео про это интересное заведение. Надеюсь, получится, или как говорят в Турции, иншала. Поэтому приятного отдыха и удачных покупок на мини-рынке инжикума.